А знаете ли вы, как выглядел первый будильник? История первого будильника начинается с водяных часов, которые пришли на смену солнечным и огненным часам 2500 лет назад. Водяные часы назывались клепсидра и представляли из себя сосуд с отверстием в днище и делениями на стенках, по которым можно следить за падением уровня воды. Сосуд изготавливался из металла, глины или стекла, наполнялся водой, которая медленно по капле вытекала, понижая уровень воды, а деления на сосуде определяли который час. Название клепсидра по-гречески обозначает «похитительница», и от этих водяных часов пошло выражение «течение времени». На основе клепсидра за 400 лет до нашей эры древнегреческий философ Платон изобрел первый будильник. Будильник философу понадобился, чтобы рано утром призвать своих учеников на занятия. Будильник Платона состоял из двух камер с регулируемым уровнем воды. Когда в одной из камер накапливалось расчетное количество воды, она перетекала в другую камеру, вытесняя собой воздух, который по трубке устремлялся к присоединенной флейте. Под действием воздуха флейта начинала звучать. И ученики Платона знали, что пора спешить на занятия. Делись этим видео с друзьями, подпишись на канал, чтобы не пропустить следующее видео с коктейлем знаний.